Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков. Боже, по велице милости Твоей молимся, услыши и помилуй. Ищи молимся о покоении души усопшего раба Божия, новоприставленного преосвященного архиепископа Алексия, и о еже проститесь ему всякому прегрешению, вольному и невольному. Не души Его, и те же праведни упокояются. Милости Божия, Царство Небесное, оставление грехов Его Христа, бессмертного Царя и Бога нашего просим. Господу помолимся. Живота покоя усопшего раба Твоего, новоприставленного преосвященного архиепископа Алексия, Христе Боже наш, и Тебе славу высылаем со безначальным Твоим Отцем и пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Господи, усопшему рабу Твоему, новоприставленному преосвященному архиепископу Алексию, и сотвори ему вечную память.